Итак, еще одно маленькое видео для моего маленького канала. В общем, ребята, надо подтянуть ремешок. Да, немножко слабоват. Также сейчас выкрутим датчик. Вкрутим сюда манометр. Замеряем давление, какое у нас здесь в двигателе. Заведем, прогреем, посмотрим, замолчит ли предатель гидрик. Давление замерим на холодную и на горячую. В общем, есть такой вариант, что, возможно, придется скрывать голову и менять заново гидрики. Вот это прям, сильно бы не хотелось делать. В общем, как-то так. Ладно, поехали. По-другому, вы просили не тикаться. Значит так, ребят, подтянул ремешок. Да? Вкрутил манометр, давление будем мерить. Долил масло. Масло было вообще, щуп был сухой. То есть подтеков нигде нет, нигде оно не свистануло. Значит, я вчера просто не долил. Клемму накинул. Может, поэтому, кстати, и гидрик у нас застучал, потому что масла было мало. Давление было хреновое. Простите меня за мой французский. Че, попробуем завестись, посмотрим, что получится. Так, ребят, машинка завелась. Гидрик еще цакает. Давление. Напоминаю, насос Веста. По-моему, это перебой, да, немножко? Но сейчас прогреется, посмотрим, что покажет. В общем, как-то так. Ждем прогрева двигателя. В общем, смотрите, что у нас получается. Гидрик перестал шлепать. Может быть, я вчера действительно балбес, масло просто не долил. Но вроде по щупу мерил, все было четко. Как бы ушло в фильтр, да? Сколько там того в тот фильтр ушло? Тем более ориентировался по канистре. Канистра 10 литров. Вроде как было чуть меньше половины. А потом до меня дошло. Вот тот мотор изначально. Так, где ты? Вон. Синий мотор, да? В 1.9. Изначально было залито масло 1060. Он рыганул первый раз. Я его, когда менял прокладку ГБЦ, заменил масло на 5.50. Потом заливал еще 5.50, так что в тот мотор катастрофически не хватает масла. Вроде как сейчас все ноль. Даже что-то в канистре осталось. А может и один раз я туда заливал. Хоть убейте, не помню. Кто помнит, кто часто смотрит мои видео, скажите. Но вот в данный момент, пока двигатель холодный, работает четко. Даже прошивка в нем залита еще от 1.9. По давлению масла. Ну, 3,5 на холодную, но масло 5,50. Сейчас нагреется, включится вентилятор и посмотрим, что покажет. Да, кстати, поршня от Весты загрузил в машину. Да, я тут федералы и загрузил сарматы, которые были на Весту сделаны. Будем из федералов делать такие же, как сделал сармат на Мараик на Весту. Потому что хочу тепловой зазор на Веста моторе в 3 соточки. Так, открылся термостат. Термостат открывается, по-моему, при 82 или 85. Давление держит 3,5. По-моему, это много на холостом, но может быть так и должно быть при Веста насосе. Кстати, Веста насос не ГМБшный, это Веста 1.8, не ГМБшный насос, а насос федерал. Правда, скачет оно как-то странненько, но так вроде ничего. Так, ребят, пришлось заглушить, но ничего страшного не произошло. Я смотрю, хлоп, течь масло пошла, да? Начал присматриваться, бежит вот из-под этого штуцерка, или кто он там, я не знаю. Почему-то он не держит.
Сейчас попробую его подтянуть аккуратненько, без фанатизма, потому что, ну, я много раз, не много раз, а один раз ломал вот эту вот штучку. Больше этого не хочу. Сейчас подтяну, так, без фанатизма, и заведу еще, прогреем до включения вентиляторов. Но давление держало также 3,5, так что криминала нету. Мотор работает. Видно, я вчера реально, балбес, не долил масло в двигатель. Так, ребят, эксперимент продолжается. Нашел у себя другое медное колечко, поставил, затянул. Давление чуть подупало. И вот так вот прыгает. И опять появляется какой-то маленький цак-цак-цак. Ну, блин. Разве может гидрик на горячую стучать? А на холодную работать идеально? Или это мне так кажется? Потому что цак-цак-цак вроде как в этом углу, в этом нету. Стуков посторонних тоже нету. Давление потихонечку опускается до троечки. В общем, ждем, как прогреется, включатся вентиляторы и посмотрим, что будет с давлением. Но моторчик уже такой, прям нагретый. Так, значит, ребят, смотрим давление. И все-таки какой-то гидрик хлопочет. Но уже не так сильно, как вчера. Вчера он прям херачил, как отбойный молоток. По мере прогрева начинает стучать. Слышно, да, его? Цокает. Ладно, ждем прогрева. Значит, ребят, включились вентиляторы. Давление 2,5. Ну, немножко опускается. В общем, как-то так. Считаю, эксперимент с этим мотором удался. Возможно, заменю гидрик. И что еще сделать надо? Да, второй раз включились. Надо, короче, скорее всего, заменить гидрик. А для начала элементарно поменять масло на более качественное. Да и все. Например, Лукойл 5,50 залить, попробовать, что будет с ним. Будет ли он стучать или нет. В общем, как-то так. Ну вот сейчас погазую, послушайте. Слышно, да? Но он как-то вот, ну, не сильно брякает, но брякает. На холодную такого звука нет. Может, это вообще и не гидрик. Так, ребят, машинка стынет, сейчас остынет, выкручу спокойно манометр, включу обычный датчик. Будем ждать кожухи ГРМ. Надеюсь, когда-нибудь они придут. Да, ремень после вчерашнего немножечко подосел. Я его даже подтянул, но это вы сегодня видели. Этот мотор у меня нигде не дрестанул, не свистанул. Ну, только я балбес, да. Еще раз говорю, что масло, видать, я вчера не долил, поэтому и стуки какие-то были из него неприятные. Ну, гидрик вот один, да, что-то подводит на горячую. Ну, как-то тоже странно. Вчера он цокал сильнее, но вчера, видать, масла ему не хватало конкретно. Для начала попробую перейти, еще раз говорю, на другое масло. Масло попробую залить Лукойл 5,50. Говорят, прям шикардосное масло. Проверим. Подведу немножечко маленький итог всего этого мною сделанного по поводу 2-литрового мотора с коленом Audi, по поводу 1.9 с коленом от Audi, да? В общем, итог, ну, он простой. Конструкция жизнеспособная, едет, как показал 1.9, по крайней мере, очень весело. Двушка, наверное, поедет еще веселее, но у нас, к сожалению, выпал снег, а у меня на эту машину нету зимней резины. Если вдруг повезет
и у меня получится настроиться в этом году, вы это обязательно увидите. Если нет, то дальше будет только техничка. Будем ждать следующего года и настройки. Так, теперь немного об итоге. А то сказал итог и его не подвел. Итог, в общем, такой. Конструкция жизнеспособная, едет, да, бодрая. Но я вот даже, грубо говоря, уже не первый мотор собираю. Вот такой мотор я собирал впервые. От 1.9 с хорошим РСом я собирал впервые. На плите все делал сам, да, ну, кроме, конечно, гильзовки и коленвала. Все остальное, подгонка, замеры, высчитывание, все было на мне. Вот. Что я хочу сказать. Если вы обычный человек, который хочет ездить на повседнев, то собирайте себе либо X-Ray низ, либо Super Auto низ. Потому что купил, болтон поставил, объем увеличил, голову доработал, поставил хорошие валики. Поедет в городе на трассе, вон Веста моя ездит, все четко, меня все устраивает. Если бы не нашел Стольниковское 86, то и не заморачивался бы с переделкой мотора. Если вы планируете где-то жестко кого-то наказывать, то, конечно, именно на атмосфере, то, конечно, собирайте такой конфиг, он будет четко работать. Но бюджет этого всего очень-очень велик. Поэтому, как бы, если у вас в городе нету нормальных росточников, негде достать более-менее нормальные запчасти. Ну, в основном вы упретесь в блок. Это 100%. Колено можно заказать у пацанов, привезти, купить, все нормально будет. Привезут доставкой. Если блок, вот с блоком тоже заказывать, это геморройно. Надо искать, где вам будут делать в вашем городе. Серьезно говоря. Помним, да? Вот, так что на этом видео, наверное, закончу. Сейчас займусь полочкой, да, повешу. Вам это будет, неинтересно смотреть. Сегодня такая серия, вот, грубо говоря, про замер давления масла. А то мне написали, надо замерить давление. Замерил. 2,5 при включенном вентиляторе, да, то есть мотор полностью прогрет. Я считаю, что это нормальное давление на холостом. Так что на этом серию заканчиваю. Всем удачи, всем пока. Берегите себя и своих близких. Самое главное, живите своим умом. Не слушайте умных дядек. Но прислушивайтесь к их советам. Да, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии.